Кашель подстерегает на каждом шагу. Помните, даже маленький кашель — это не игрушка. Не ждите, пока он вырастет. С первого дня Ну чё, этой лошары больше нет живых, бля. Она сдохла из-за того, что я заминировал ее дом, и она взорвалась нахуй. Так, блядь, я не понял. Листьев, ты-то иди нахуй отсюда.